Меня тоже все заколебало. Заколебало все слива. Просто все сливаю, и мне с типов... Я последний раз луч красный так 20 назад видел. И вот недавно еще видео снимал. Ну, короче, всем привет, меня зовут Хась. Прощай, инвентарь. 43 на балансе. Думаю... Давайте... 3 мега оружия. МГ3. О, пули с полным наконечником. 2. Еще 3 с броней. Понятно. Понятно. Пон, просто пон. Понятно. Понятно. Так, СКС. Пуля с полным наконечником, сборочный материал. МГ3 вышка, пуля с полным наконечником. МК-12, пуля с полным наконечником, сборочный материал. Фон. Сборочный материал, прочный материал, утолщенный материал, сборочный материал. Я просто открыл 16-17 золотых мегаоружий и выпало 3 золотых пушки. АМР на расширенный, Берил на расширенный и АКМ на умный. Блять, ну что это за говно ебаное? Что за такое? Илюха, я сейчас играть не буду, я сейчас через часик. Я на подзарядке. Через часик буду, окей? Короче, шкибиди туалет. Шкибиди. Разыграю в своем телеграм-канале. Ладно. Я фулл тильт. Че можно купить? Разыграю в своем телеграм-канале. Покупайте, разыграю. Кто больше ПП задает, тому разыграю. Далее. Крутой. Просто пон. Я пробую все до рубля, до копейки. Все до копейки сейчас продать. Удача просто на пределе. Окуп. Богатый. Просто без комментариев. Просто пон. Сейчас сделаем нулик на балансе. Покупаю куп. Как сделать из 40, сколько там, 43 сделать 5000? Научу вас также. Если надо, могу научить также. Далее крутой.
Только не... Илюша, только не крупнее. Тот самый Илюша попадет справедливый. Кружки будет, да. Что за бизнес? Это бизнес? Что за бизнес? Что за бизнес? Что за бизнес? Что за бизнес? Это бизнес такой? Что за бизнес? Вумен из Москвы. Вообще похуй сейчас, вообще просто на все. Я все до копейки солил. Уф, богатый. Богатый. И трэш вообще. Все, один ржавый патрон могу взять. Все. Бизнесмен. Все, что за бизнес? Что за бизнес? Разыграю. Разыграю один ржавый патрон. Все. 10 рублей на балансе. Скрин. Окуп. Вышел в окуп. Обращайтесь Ну, обращайтесь, короче.